Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире АЛЛАТРА-24, программа «Социум». Правительство выделило 500 миллионов сомов на финансирование ипотечной программы. Соответствующее распоряжение было подписано премьер-министром Мухаммедкалыем Абылгазиевым. Отмечу, что с начала запуска ипотечной программы Кабмин на ее финансирование выделил около 5 миллиардов сомов. Процентные ставки по ипотечным кредитам за это время снизились с 14 до 7–9%. Какую работу проводят банки-партнеры? Мы поговорим с руководителем группы кредитной отчетности РСК банка Султанбеком Тилтаевым и менеджером отдела анализа и региональной координации управления кредитования АИЛ банка Урматом Кирбинбаевым. Сегодня они гости программы «Социум». Здравствуйте. Большое спасибо, что вы нашли время прийти к нам в студию, ответить на наши вопросы. Итак, сегодня мы говорим о том, что делается правительством и самими банками для того, чтобы ипотечное кредитование стало более доступным для наших граждан. Скажите, пожалуйста, какая работа сейчас ведется банками по подготовке к освоению вот этих 500 миллионов сомов, которые будут выделены, не только вашим банкам. Я знаю, что партнерами являются 13 банков. Начнем с РСК. Да, 500 миллионов сумма, так скажем, небольшая. То есть ранее РСК банком уже было выдано более 640 миллионов сомов, и выделенные данные средства уже идет подготовка к освоению. К освоению. Да. У вас? Я полностью согласен с коллегой из РСК банка. 500 миллионов вроде может показаться, что это большая сумма, но однако АИЛ банк за период 2016 года профинансировал заявок на приобретение жилья на общую сумму более 1 600 000 сомов, и освоение суммы в 500 миллиарда, я считаю, что это можно будет освоить в очень довольно короткие сроки, оперативно. Для того, чтобы программа продвигалась активно, и наши граждане улучшали свои жилищные условия или приобретали новое жилье, необходимы, конечно, средства. И есть такая информация, что были выделены правительством Германии 11 миллионов евро. Я знаю, что РСК банк работает с этими средствами. Скажите, пожалуйста, кому вы начали выдавать именно эти инвестиции? Данные средства были выделены по сравнению с предыдущей программой для сотрудников внебюджетных организаций. Данным проектом мы начали работать недавно. Планируем также результативно, эффективно освоить. Средства данные кредиты выдаются кроме города Бишкек и Ош, в сельских регионах. Мы говорим о том, что процентные ставки снизились с 14% до 7–9%. И вот сейчас президент ставит задачу снизить процентные ставки по ипотечным кредитам до 6%. Скажите, пожалуйста, при каких условиях это станет возможным? В настоящее время АИЛ банк, так же как и все банки, участники государственной программы «Доступное жилье», работают над этим вопросом. У нас есть конкретные сроки, по истечению которого мы должны положительным образом решить данный вопрос, так как он очень важен. Снижение процентной ставки на одну позицию придаст еще больше импульса для рынка недвижимости, ипотечное кредитование станет более привлекательным, но самое главное, еще большее количество семей, нуждающихся в жилье, получат возможность наконец-таки приобрести крышу над головой. И я очень надеюсь, что и РСК банк, и АИЛ банк, так же как и наши партнеры по банковской сети операторов государственной ипотеки, в положительном ключе решим этот вопрос в самое ближайшее время. Ставится задача по обеспечению доступности именно для жителей сельской местности. Расскажите, пожалуйста, что делается для этого? Если смотреть уже по выданным кредитам, то более 55% полученных кредитов являются клиентами, которые находятся за пределами города Бишкек, то есть в регионах. И менее 45% клиенты в городе Бишкек.
То есть банк понимает, и для того, чтобы более эффективно использовать данные средства, больше упор делает на клиентов, которые находятся в регионах. У АИЛ банка само название, да, говорит за себя. Скажите, пожалуйста, вы, наверное, вообще активно работаете с жителями сельских регионов? Да, на самом деле у государственных банков, будь то АИЛ банк или РСК, очень обширная региональная сеть. Мы представлены в каждом административном районе нашей республики. Более того, мы даже открываем свои представительства и офисы в труднодоступных, высокогорных, приграничных регионах, там, где обычно другие банки как бы не совсем рискуют проводить свою деятельность. Мы идем в регионы, туда, где на самом деле очень труднодоступные регионы, и поэтому я считаю, что приоритет, который поставил наш банк в финансировании государственной ипотеки, он действительно очень актуален. Что касается наших клиентов, то львиная доля наших клиентов, которые получили госипотеку, они являются жителями сельской местности. Мы намерены также придерживаться данного приоритета и уделять особое внимание именно сотрудникам бюджетных организаций, которые работают в сельских регионах. Я знаю, что в нашей республике постоянно совершенствуется законодательство. Скажите, пожалуйста, что изменилось вот с начала запуска программы по ипотечному кредитованию и что мы имеем на сегодняшний день? Вот для многих людей очень сложно найти было поручителя. Как сейчас обстоит вопрос с этим? С момента запуска государственной программы «Доступное жилье» было очень много изменений в самой программе, направленные на то, чтобы усилить доступность самой программы, чтобы клиентам, заемщикам было легче получить кредит. Это касается также по поручительству. АИЛ банк не ставит жестких требований по предоставлению поручительства. Мы не требуем, точнее, для желающих получить ипотечный кредит из государственных средств предоставления поручителя. Также вот здесь у нас очень хорошие, доступные критерии по требованию к залогам. Залог в сельской местности, как я уже сказал, и точно так же требования по доходам семьи у нас самые лояльные по сравнению с некоторыми другими финансово-кредитными учреждениями. Так что здесь эта программа можно резюмировать так, что отличается такими очень мягкими условиями для того, чтобы как можно большее количество желающих приобрести собственное жилье могли соответствовать ее требованиям. Расскажите о своих условиях. Условия кредитования во всех банках одинаковые. То есть данные условия основываются на государственной программе «Доступное жилье» и на основе соглашения между госипотечной компанией и банками. И данные условия во всех банках одинаковые. То есть клиент, обращаясь в любой банк, он получает одинаковые условия. Относительно поручительства я хотел бы добавить то, что бывают случаи, когда у клиента не хватает своих доходов для покрытия ежемесячных взносов. В этих случаях он может предоставить общий семейный доход тех людей, которые вместе с ними проживают. В этом случае мы можем принять поручительство того лица, который включится в данный семейный доход. Скажите, пожалуйста, какая процентная ставка и за сколько времени нужно выплатить ипотечный кредит? Сроки кредитования выдаются до 15 лет. Ставки в зависимости от первоначального взноса колеблются от 7 до 9%. В случае, если у клиента отсутствует вообще первоначальный взнос или первоначальный взнос составляет менее 20%, то процентная ставка составляет 9%. Большое спасибо за компетентный ответ. Уважаемые телезрители, напоминаю, что мы беседовали с руководителем группы кредитной отчетности РСК банка Султанбеком Тилтаевым и менеджером отдела анализа и региональной координации управления кредитования АИЛ банка Урматом Киргинбаевым. Оставайтесь на Лото 24. Всего доброго.